Добрый день, уважаемые студенты, преподаватели, студенты, общественности. Я рад сообщить вам, что сегодня для чтения открытой лекции по теме современное национальное государство и культурное многообразие, Балтийский дискусс к нам прибыли очень уважаемые, уважаемые гости, европейские эксперты депутат парламента Латвийской Республики, делегат парламентской ассамблеи Совета Европы Борис Сергеевич. И, и, и доктор Анастасия Кубавска, доктор политологии, преподаватель университета Миколаса Бериса из Вильнюса председатель Союза общин Татар Это, и председатель, представитель Меджвиса народа Балтии. Эти лекции осуществляются при поддержке, при поддержке Международного фонда возрождения в рамках европейской программы открытые лекции европейских экспертов в Украине. Для вступительного слова я э, на эту трибуну приглашаю председателя э, меньшевиков русско-ташкентского народа, народного депутата Украины э, Мустафу Чемилева. Развала Советской империи и образования на постсоветском пространстве нескольких суверенных государств. Одни государства продвинулись очень далеко. И в культурном, и экономическом развитии, стали членами Европейского Союза, вступили в НАТО. Другие продвинулись не очень. Третьи установили у себя такие режимы, которые мало чем отличаются от советского режима. Почему так получается? В чем причина? И вот у нас сегодня эксперты из относительно благополучных стран, балтийских стран, Литвы и Латвии. Очень уважаемые люди, Борис Тилевич, я, наверное, повторюсь, об этом говорил уже после магнитиков, Депутат четырех созывов Патрийского сейма, депутат парламентской ассамблеи Совета Европы двух созывов, и сейчас он продолжает быть депутатом парламентской ассамблеи, председатель подкомитета по, по делам национальности, человек, который принципиально, скрупулезно отстаивает интересы многих национальностей стран Европы, стран, которые входят в парламентскую ассамблею Совета Европы. Ада Сикул Гоускас, вам, ну, наверное, вряд его надо представлять, он был депутатом, э, делегатом первого послевоенного полутая крымско-татарского народа в июне 1991 -го года. Тогда это было такое время, мы могли избирать депутатов и делегатов Курултая со всего постсоветского пространства. Это потом мы ввели правило в соответствии с украинским законодательством, что депутаты Курултая могут быть только гражданами Украины. Но Адас Якубаускас постоянно приезжает в Крым. Он постоянный делегат, гость всех наших Курултаев. И сейчас является постоянным представителем мечлицы Крымского гражданского народа страны Балтии. Тема лекции будет касаться э, разнообразия, э, многообразия, культуры многообразия. Очень актуальная тема. Актуальный, в том числе и для Украины, и особенно для Крыма. Как можно, придерживаться различных культур, различных мироисповеданий, Жить и процветать в одном государстве. Вот на все эти темы наши уважаемые гости прочтут лекции. Лекции будут у нас продолжаться одна академическая пара, девяносто да? лет. А потом будут вопросы нашим уважаемым лекторам. Спасибо Сейчас выступление приглашая к выступлению уважаемого Бориса Целевича, я хотел сказать и поздравить его, в том числе и от вашего имени. Борис Целевич в составе партии Центра согласия был, уже можно сказать не повторно, а сколько Это пятый раз переиздан депутатом Латвийского парламента вот в эту субботу. Спасибо, Рустам, спасибо, Мастафа, да, за такие теплые слова. Я постараюсь, может быть, говорить несколько короче, для того, чтобы оставить больше времени на дискуссии и на вопросы. Я очень благодарен за это приглашение и за то, что вы проявили такой большой интерес к нашему выступлению. И действительно, мы будем говорить об очень важных принципиальных вещах. Вещах принципиальных для современного демократического государства. Я сразу хочу отметить, что, наверное, это вряд ли можно называть чем-то вроде обмена опыта. Оптимальных решений не знает никто. Управление культурным многообразием, политика многообразия – это процесс творчества. Универсальных рецептов здесь нет, и каждое государство ищет свои какие-то решения. Ну, можно сказать, что сегодня культурное многообразие становится одним из главных факторов развития современного общества. Пожалуйста, первый, первый слайд. Потому что есть ряд факторов, которые увеличивают, содействуют росту культурного многообразия. Это миграция, это глобализация, это рост количества смешанных браков, это возрождение культуры национальных, этнических и религиозных меньшинств. То есть все, все эти факторы не дают возможности говорить о некой домогенизации общества. Националисты очень хотят всегда для того, чтобы общество становилось культурно-однородным, но это них причем миф, достаточно опасно. Все попытки гомогенизации общества до сих пор известные в мировой истории, приводили только трагедии. Поэтому Мы должны учиться жить в обществе. Основной характеристикой которого является культурное многообразие. Другого пути у нас объективный. Возникает вопрос о том, а можно ли мы говорить о каких-то международных стандартах, универсальных или региональных, европейских, существуют ли какие-то общепринятые правила игры, которые дают каждому государству рецепт для того, чтобы таким образом можно строить такую политику многообразия для того, чтобы и эта политика, политика была эффективна, и общество могло бы быть экономически процветающим, в нем доминировал мир и сотрудничество между различными людьми, различными группами. Универсального ответа на этот вопрос, конечно, ожидать невозможно. Отдельные аспекты политики многообразия регулируются юридически обязывающими международными правовыми инструментами, других – Решения остаются прерогативой эмоционального государств. Государство имеет широкую свободу действий при определении своей политики. Абсолютная точка отсчета это принципы демократии и прав человека. Пожалуйста, следующий слайд. Вот. И вопрос в интерпретации. То есть каким образом интерпретировать эти самые общие принципы, закрепленные в международных документах, которые вроде бы никто не оспаривает. С которыми все согласны, на которые каждый применяет по сути. Опыт Балтийских государств. Я далек от того, чтобы считать, что мы нашли это оптимальное решение. Но, наверное, очень важно смотреть, что происходит в других государствах. Есть у нас достижения, есть и серьезные ошибки, есть и серьезные проблемы, с которыми мы до сих пор боремся. И я совершенно не хочу говорить о... О том, что государство Балтии, в частности, показывает тот путь, которому все должны следовать. Не совсем так. Но нам очень важно знать о ваших достижениях и ваших ошибках. И вам, я думаю, тоже полезно знать о наших достижениях и наших ошибках. Поэтому я прошу не рассматривать мое выступление как рекламу моего государства, и опять же не рассматривать его как критику моего государства, хотя я, в общем, последний созыв парламента был в оппозиционной партии, тем не менее мы всегда старались искать конструктивные решения, а не заниматься голой критикой, это проще всего. Следующий слайд, пожалуйста. Видите, Латвия государство довольно специфическое. Вот здесь обозначены основные этапы истории. Даже я не хочу сейчас углубляться в историю, это потребовало слишком много времени, это отдельно интересная тема, но вы видите, что история латвийского государства достаточно сложна и многоварна. Различные части Латвии начинают там, с 12 находились и под властью немецких рыцарей, и под властью Швеции, и Польши. С 1721 года, когда был заключен Межстатский мирный договор, большая часть современной территории Латвии была передана Швеции и России. Но тем не менее позиции немецких баронов оставались достаточно сильными. И вплоть до конца 19-го и начала 20-го века Латвия заменировала язык языки полномочия немецких баронов, были очень слабо ограничены российской царской властью. Независимость Латвии была провозглашена в 1918 году после Первой мировой войны, а однако продолжалась она недолго. Уже в 1934 году произошел переворот, авторитарный переворот премьер-министр Луманиса, который упразднил политические партии и парламентскую демократию. В 1940 году Латвия была аннексирована Советским Союзом, в 1941 году нацистами. И только в 1990 году Латвия восстановила свою независимость. Как вы видите, история достаточно сложная, различных влияний было очень много. Следующий слайд, пожалуйста. На следующем слайде показано, показан этнический состав в Латвии, как вы видите, говорить о каком-то единообразии здесь тоже достаточно сложно. То есть традиционно города в Латвии строили чужеземцы. Города были построены немцами, поляками, русскими, латышами, и регулировали среди сельского населения. И в конце 19 века Рига стала одним из главных центров индустриального развития Российской империи. Это было связано с усиленной миграцией и внешней миграцией. И на кормоне Первой мировой войны население Латвии достигло такой величины, которую мы до сих пор не можем превзойти. Было существенно более 2,5 миллионов человек переписка перепускника не проводилось, но очень многие демографы считают, что именно перед Первой мировой войной население Латвии достигло своего масса. И в то время среди городского населения, в частности в Риге, которая стала третьим индустриальным центром Российской империи после Москвы и Петербурга, чем не промышленным центром, именно в Риге была построена первая Российская империя электростанция, был построен первый самолет, первый велосипед, первый радиоприемник. Знаменитая фабрика была крайне передовым предприятием Российской империи, там, по нынешним меркам такой кремниевой долины. России. Поэтому, действительно было очень много э, Рига и другие города Латвии были очень привлекательны для иммигрантов из других э, э, районов Российской империи. В то же самое время многие латвийские крестьяне отправлялись в Сибирь, где давали землю, потому что в Латвии с всегда была традиционно плохо. Поэтому э, крупнейшими национальными меньшинствами на в Латвии в то время были немцы, и, немецкие, и русские. Но, э, Двух из этих меньшинств в Латвии сейчас практически нет, потому что вся немецкая община, которая была не столь многочисленна, очень экономически и политически влиятельна, репатриировалась по договору между Латвией и Германией, фактически по призыву Гитлера в 1939 году. Многочисленная рейская община была практически полностью уничтожена на цветственной ходе Толхого Поэтому из трех традиционных общин остались русские, остались ну, численно несколько меньшие, но достаточно стабильные общины, как вы видите, это в первую очередь поляки и витовцы. И после, во время Первой мировой войны Латвия потеряла в ходе эвакуации более одного миллиона человек, это более третье население, и примерно на такие же человеческие потери были связаны и со Второй мировой войной, которые, в общем, эти две войны прокатились по территории Латвии годком, практически... После Второй мировой войны на территорию Латвии приехало очень много людей, в основном славянского происхождения, из других частей Советского Союза. Как вы видите из этой таблицы, демографическая ситуация поменялась очень серьезно. И, конечно, это вызывало очень серьезные опасения у латышей, потому что к концу советской власти, к 1989 году, демографическая ситуация была практически 50 на 50. После восстановления независимости, как мы видим, ситуация, эти тенденции изменились полностью, процент отрешения стал расти. Эти, к сожалению, сегодня главная проблема, с которой мы встречаемся, это депопуляция, это уменьшение численности населения государства. Рождаемость резко упала, смертность возросла, и, и сайт миграции остается отрицательным. Особенно этот фактор ярко проявился после вступления в Европейский Союз. И когда открылись границы, очень многие молодые, талантливые люди уезжают в государство Европейского Союза. И, наверное, главный вызов, главная проблема, которая сегодня стоит перед политиками Латвии, как остановить этот процесс? Мы не можем по образцу Советского Союза строить заборы на нашей границе. Единственный выход, сделать наше государство не менее привлекательным, чем Ирландия, Великобритания, Германия, куда наша молодежь едет работать, и потом, конечно, тут есть целый ряд факторов, но это проблема, которая встает перед любым государством, когда государство открывает границы, когда оно включается в вот, эту большую Европу, насколько я знаю, и перед Украиной эта проблема тоже стоит, поэтому, ну, учет политика многообразия тоже является очень важным фактором, вот, важной составной частью общей политики, которая направлена на Удачную конкуренцию в борьбе за главный ресурс, который сегодня у нас находится в главном дефиците, конкуренцию за человеческие ресурсы. Пожалуйста, следующий слой. Как вы видите, религиозное отношение в религиозном отношении Латвия а тоже является очень многообразным государством. У нас есть три основные христианские конфессии, которые почти равны по численности, это которые это ветераны и да, православные. И есть ряд традиционных конфессий, как проявление многочисленные насчитывают много веков на территории Аллаха, и истонавляции, и иудеи, и баптисты, и другие конфессии. Поэтому э, религиозное многообразие тоже для вас очень характерно. Пожалуйста, следующий э, Очень важный фактор – это, конечно, языковая компетентность, владение языками. Здесь вы видите интересные данные. Действительно, Хотя в советское время существовало такое формальное двуязыщие, скажем, латышский язык был обязательным предметом для, для изучения во всех школах, тем не менее, по данным переписи 1982 -го года, чуть более 20% этнических русских говорили, что, отвечали, что владеют латышским языком. Ситуация детально изменилась уже в 1995-1996 годах, года за достаточно суровых и, с моей точки зрения, далеко не всегда оправданных и эффективных мер, все удалось эту ситуацию в значительной степени переломить. Сегодня сложилась очень интересная ситуация, когда самые разные, разные опросы дают разные данные. То есть, в общем-то, молодое поколение раскрылись уже Ирака в языке, но не имеет особого желания на латышском языке говорить. То есть, вот, при проведении Политики всегда нужно очень точно найти ä, правильный баланс между культуром рядом, между мерами прибуждения и нервами поощрения, позитивными и негативными. То есть у нас видно в этом отношении определенные проблемы. Каким, ä, как повлияло на... Ä, международное сообщество на развитие ситуации Конечно, это влияние было совершенно не... Можно я, может быть, попробую подойти туда? характеристика, характерная для Латвии и для Эстонии, это концепция гражданства. Здесь действительно было принято решение, которое до сих пор вызывает очень серьезные споры разногласия и разногласия внутри Латвии, и международной, арене, потому что не было активистом Народного фронта Латвии, также как и присутствующий здесь Рафа Чубаров, который помнят эти времена. И действительно, Народный фронт, как это обычно бывает, был очень широким движением. Главная проблема, которая встала перед Народным фронтом, это как э, все-таки обеспечить, чтобы восстановление Латвии не привело к восстановлению независимости, распад Советского Союза не привел к тому, чтобы на месте одного большого союза образовались бы 15 маленьких Советских Союзов. Необходимо было не только как бы географически разделить большое государство на несколько маленьких, но обеспечить принципиальную кардинальную схему модели демократического устройства и политической формации. В частности, в ситуации в Латвии очень важным фактором был национализм. То есть для очень многих латышей это, это, это было предметом серьезных опасений. Если мы просто объявляем независимость, с сохранением той демографической ситуации 50 на 50, о которой я говорил, то, в общем, не выполнялся бы желаемый принцип, из-под то то, чего они хотели бы, чтобы этнические латыши получили определенные преимущества, стали бы хозяевами своего государства. Вопрос тут, конечно, очень сложный. Этническая дискриминация, предоставление определенных прав дополнительных прав людям в зависимости от этнического происхождения, конечно, никак не может быть приемлемо в современном обществе. Поэтому, в общем-то, Бог предложен вот этот вариант концепции восстановленного гражданства, когда гражданами Латвии были признаны только те люди, которые имели гражданство Латвии в момент советской аннексии 1940 -го года и прямые потомки. Этот вариант вызвал очень разные оценки со стороны международного сообщества. Некоторые эксперты его жестко критиковали, но в целом все международные организации признали, что такая концепция восстановленного гражданства не противоречит базовым принципам прав человека. В итоге получилось так, что среди тех людей, кто был признан гражданами Латвии, этнические лопиши составляли около 80%, хотя те люди, принадлежавшие к другим этническим группам, русские, поляки, евреи, кто действительно, чьи предки жили в Латвии, имели гражданство 40 -го года, тоже получили латвийские паспорта. Но до сих пор, конечно, эта проблема остается основной. Что мы выиграли за счет такого подхода? В чем плюсы? Плюсы в том, что мы избежали возможного парламентского капитала. Самая тяжелая ситуация, когда соотношение сил в парламенте формируется 50 на 50, парламент оказывается недееспособным, не может принимать вот, серьезных решений, ну а если проблемы не решаются в парламенте, а они решаются на улицах, и из этого никогда ничего хорошего не получается. Это, в общем, плюс такой концепции восстановления гражданства. С другой стороны, за эффективность мы заплатили долгосрочным демократическим дефицитом. Закон о гражданстве был принят летом 1994 -го года. В феврале 1995 -го года началась натурализация. Вначале условия натурализации были очень э, ограничены. Потом а под давлением международных организаций закон о гражданстве был несколько либерализован. Тем не менее, до сих пор у нас остается 320 тысяч постоянных жителей, то есть люди, которые жили в Латвии на момент провозглашения независимости которые не имеют латвийского гражданства и, по сути дела, являются лицами без гражданства. И, естественно, это серьезная проблема для латвийской демократии, когда такое значительное количество людей, это почти 19% всех постоянных жителей, налогоплательщиков, не участвуют в демократических процессах. Это ущербная демократия. И как решать эту проблему сегодня, это до сих пор один, одна из главных одно из главных противоречий между различными политическими партиями в Латвии. Другая проблема это языковое законодательство, там я кратко перечислил основные э, как бы идеи, основные факторы языковой политики. Языковая политика была достаточно жесткой, и, собственно, сейчас она тоже остается, наверное, одной из наиболее жестких в Европе. Латвия ратифицировала основной инструмент Европейскую Рамоскую конвенцию о защите прав национальных меньшинств в 2005 году, ратифицировала в ограниченном объеме сделала поговорки в отношении двух статей. Конвенции, в частности, одной из самых главных статей, которая предусматривает возможность использования языков меньшинств в общении с публичными властями в местах населенных меньшинствами исторически в значительных количествах. Но вот это те основные болевые точки, которые сегодня в Латвии Пожалуйста, следуйте. Ну, если говорить о том, кто принимает решения в области политики многообразия, каким образом они взаимодействуют, все-таки в первую очередь главными, как это называется, акторами, то есть действующими лицами являются национальные государства. Любой международный договор – это сознательный отказ государственного части своего национального суверенитета. Подписывая любое соглашение, государство добровольно берет на себя определенные обязательства что и что-то или не делать чего-то. Из этого общего правила существует очень немного исключений, в частности, называемая гуманитарная интервенция, которой очень много исследователей занимались после начала военных операциях в Косово, в Ираке, в Афганистане. В общем, скорее, конечно, исключение очень правило, и до сих пор не существует каких-то четко прописанных стандартов, когда международное сообщество имеет право на э, такую гуманитарную интервенцию, на прекращение нарушения прав человека с помощью силы. Формально, да, вопросы, которые касаются прав человека, правда, не все, а те, те, правовые нормы, которые являются нормами ЕСКОПИС, то есть нормами императивными, не требующие ратификации государства, не считаются внутренним делом какого-либо государства. Есть, но тем не менее, как и в каких случаях государства могут влиять на политику, международное сообщество может влиять на политику какого-то конкретного государства, это, здесь решение принимается, как правило, на уровне отходов, и что касается силовых решений, то, как правило, отдельные государства, обладающие необходимой военной мощью, принимают, принимают решения самостоятельно, ставят международное сообщество перед, перед фактом. Существует некоторая достаточно ограниченная область наднациональной юрисдикции, в частности... Директивы и регламенты, это по-русски называется, Европейского Союза, они являются обязательными для государств-членов, даже в тех случаях, когда при принятии этих норм само государство члены Европейского Союза возражало против таких норм. Если государство эти нормы не выполняет, оно может быть наказано достаточно ощутимыми штрафами. Для рассмотрения по подобных случаев есть специальный судебный институт, Европейский суд юстиции, который это рассматривает. То есть неправительственные организации тоже играют существенную роль в определении стандартов политического многообразия. Третий важный актор – это неправительственные организации. Хотя формально, конечно, неправительственные организации не имеют какого-то такого юридически четкого регионального статуса, тем не менее, деятельность очень важна. Можно отметить несколько достижений, которые стали результатом активных гражданских...